Друзья, всем привет! Так, продалась, значит, наша моечка Керхер К7 фулл контроль Кто бачил в предыдущем видео Я новую моечку Сейчас будет интересно Будет распаковка Даня, можно? Надо качать, Так, ножичка нема буду Распаковывать отвертки у нас профтер. у нас самая высшая линейка из трехфазных. В общем, 7,5 киловатт. Так, 280 бар заявленных. Пока выглядит красиво. Так, шицы у нас есть гарантия. Даже пицпус есть на гарантии. Так, а, что, пенник дали? Юма, нифига себе. Профессийный пенник обещал дать в подарок Ну, то есть дали. Дравлический шланг. Неплохо любви. Так. Да. да снимай давай, будет. да, Слухай, так неплохо. Мощные колеса. Это у нас, я так понимаю, разные фрезы. Так, Там другая колеса. Кабеля не дают. Ну, да, вот кабель. Два метра. Ну, еще еще внутри. Ага. Пусть она Так, ну, он, получается, цей керха, я так понял, что может брать даже сам воду. Ну, хотя... что сюда у не получалось, что сам брал. Ты с канистры никого не мыл? Она мы... должна быть хотя бы на а, стулочке. Понял? Сама А трошки быть. трошки выше должна быть. Так. И пистолетик. Мама. Уже на быстросъемах. Так неплохо она. Тут у нас что просто накручивается. Так, да, да, а что, а муфты не такие, да? А ну, не такая муфта? Mm -mm. Больше, да? Ну, это же наш шланг высокого тиска, на вот этот. А, ну, а сзади надо смотреть, подъединение такое, вот это же подъединение для подачи. А, ну, точно ж такое, да? А ну, пробуй. Не, ва? Да, не, да? Это должно подойти, там же можно попробовать. Ну, ладно. ладно. А, ну, на, на, на воде я воду я попробую. Попробуем. Сейчас плохо, что без ложечка. Вон оно, да? да. Был фланг 15 метров, а опять стал 10. ладно. Все понятно, что у нас тут. Верточку вот Вон она. Под пистолет. Ага. Так, что это у нас ключи. дать выдать подножка. Есть четвертка своя. Так, что у нас дали? А давай, наверное, на паузу. Сейчас мы все дело соберем и потом уже покажем. аппаратик, ну в принципе тоже довольны аппаратом изначально у нас была трошки проблемка по вот этому э, э, блок, блок управления значит трошки там что-то не работало, нам быстренько оперативно это дело все заменили мы все установили и все и машинка у нас заработала ну я в принципе тоже довольный э, валов она Сейчас на манометре покажу, я по навалах, по давлению. Все-таки 280 бар присутствуют, а и да? Да, Пау. Бачим, давление у нас присутствовало. А сколько присутствовало? 280, да? Да, 280. 280. То есть то, что по характеристиках, в принципе, Покажи водаре. еще раз. Покажи еще раз. еще раз покажу, Вот, и показываю, как работают фрезы. Вот, и потом, и есть и потом, просто потом, просто с ума сойти и и вам покажу, уже придбал такой аппарат после меня осталось со старой мойки таких, э, более дорогого исполнения фреза э, у видео конечно я покажу как мы тут все мыли даже виноград у нас позбывали просто валово с ума сойти конечно, ни в коем случае до машины прикасаться нельзя, потому что сила страшна. Если я, допустим, косем и в своем еще все мог работать, то всем это работать нельзя. Сейчас сразу покажу перед пинкой. Но я буду пинку сейчас на конечно, у нас ума сойти, но еще, конечно, у меня трошечки нюанс. Э, подача воды. Дуже длинная шланга, и она трошки тонковата для этой машинки. Э, значит, сюда поменяется шланга толще, ну и, скорее всего, что будет толще. Потому как сразу я включаю все тоже, а потом бачим, что шланга спускается и трошки не выстачаем воды. Ну, але, ну для начала хватит, в принципе. Главное, что... Аппарат работает хорошо, сейчас покажу як нанесу пинку. Так. Значит при покупке на аппарат мне сделали снижку еще мне подарили что такой пинник, ну я не знаю, понятно что он не самый там профессиональный, обычный пинник. И сейчас наносим пинник на машинку. Наносится. так, доступно, правильно. Ну, в принципе, по вот все по, по пинничку. друзья, ты можешь и по посоветую. я вот такую пинку, значит. таку пінку, щоб добитися більше того результату, що є ну, на більші, таких гарних ликах, де миємося ми на, на самообслуговуванні. обслуговуванні. Тому що ця пінка, от вона вроді би й дорога, а трошки как би, не справляється. Може хто є фермери, там, хто вже свої машини мили, знають, які можуть додати концентрації, щоб убирало все. Ну, я зараз покажу, як вона працює. Так, друзья, и сейчас я вам покажу вам, вот как працює пинка. Вот, в принципе, она загрязненно снимает, але остается вот трошечки остается вся вот мулька. Вот, если на более дорогих мыйках, на нормальных мыешь машину на самообслуживании, то эту мульку там у них все убирает. Ну, ну, да, а тут именно жировая мулька остается. Ну, я сейчас попробую после пинки пройтись еще керхером, ой, не керхером, а мойкой, и гляну, какой получится результат. Так, друзья, значит я уже трошки так поспособился. Для мене более удобно мыть зеленой. Це у нас ось, де тут все указано. 25% ну, розпили, да. 25 градусов. Так. Все на муфточке, все удобненько. Убирая, убираю. А ну сейчас я попробую еще, что следующее у нас 15. Попробуем 15. Вот, бачим, водички трошки ему не хватает, вот шланга опять расправляется, надо купить следующий раз. Я думаю, что добро В принципе, еще как бы что-то тоже столь -то, что -то важно. Ему надо ровно 15 литров в минуту брать подача воды. У нас сейчас э, э, мы короба от трех фаз, э, ему в принципе хватает напруги, а вода у меня подается с дому э, от одной фазы. И нам пришлось завести даже кер э, генератор, чтоб у нас э, насос работал от другой напряжения, потому как не хватает вода, насос э, не слишком вам накачать воду. <кхе> так что, друзьяки, вот такой аппаратик. Мені дуже сподобався, ось рядом зі мною товариші, теж йому сподобалось. Як тобі твоя думка? Хороший апарат і дуже мощний. Прям... Я виноград пробував збивати, руки виставили. Рук... що виноград на машини руки руки відпадають від давлення. Да. Ну, Взагалі, ми доволі мийкою. Вам рекомендую. Значить, кому цікаво, можемо пробувати, купувати. Для компанії, для тракторів це буде дуже мощна сильна мийка. Значит, телефоны я оставлю компания Профка в описи, ну либо там закреплю комментарий первый. Так что, друзья, можем заказывать смело. Фирма своя робота. Так что, друзья, ай сейчас пить.